Завтра соперник посильнее. Ну ладно. Там у них грузин играет, знаешь? Да? Сборная играет, да? Сборный, который играет. В сборной даже играет? Да. 10-й номер, если я не ошибаюсь. Ну, у нас свой 10-й номер. И тоже в сборной играет. Казахи попадут на чемпионат мира. Попадут? Да. Благодаря тебе? 2022, да? Вот ты готов стать открытием чемпионата мира 2022? Конечно. Вот видите, казахи видите. Сейчас же Лига наций. Видите жеребьев. Я верю тебе, верю. Вот, смотри, пятый. We in here. We can keep the drama poppin', we don't care. It's going down, cause I'm around. 50 Cent, you know how I get